Stimați prieteni, bună ziua! Eu sunt Oleg Tersână, președintele Asociației Producătorilor de Culturi Nucifere și director tehnic la pepiniera Voinești. Suntem într-o livadă de nuci în anul 10 în raionul Telenești. Am venit împreună cu cunoscutul Nicolae Chichtenco, îl știe toată lumea, pepinierist și nucicultor cu experiență de mulți ani, și suntem în plantația domnului Dumitru Conoval, care este și el pepinierist, este și vicepreședinte în asociația noastră. Am decis să vă facem o prezentare a unei livezi de nuc de succes, care puteți să vedeți deja recolta foarte bogată pe care o avem în acest an. Această inițiativă a venit în rezultatul multiplelor zvonuri la adresa soiurilor moldovenești privind calitatea și potențialul lor de fructificare. Deci, iată, astăzi o să aveți ocazia să vedeți care este realitatea în acest sens. Я скажу пару слов и на русском языке, так как нас, за нас следят многие друзья из Украины, из России, из Казахстана, из Азербайджана. Мы сегодня находимся в одном ореховом саду, в 2010 году. Тут молдавские сорта ореха. Рядом со мной Дмитрий Коновал, он собственник этого сада, питомниковод, вице-президент Ассоциации ореховодов. И тоже рядом Николай Кихтенко, вы его хорошо знаете, ореховод, питомниковод известный. Основатель. Да, и один из основателей, скажем так, продвижения этой культуры у нас в Молдове. Deci o să continui în română. Stimați prieteni, după cum puteți vedeți, aceasta este o livadă foarte bine întreținută. Puteți să remarcați starea culturală a solului în această livadă. Deci avem un sol liber de buruieni, care este de fapt și una dintre condițiile de bază în agrotehnica, în livezele de nuci. Vreau să atrageți atenția la forma de coroană în această livadă. Deci observați unghiurile foarte deschise ale ramurilor, lumina care pătrunde până în interiorul coroanei, ceea ce asigură o depunere mult mai importantă a mugurilor de rod. În rezultat, vedeți o recoltă foarte bună, care este și consecința acestui mod de a forma corect coroana. Vreau să vă spun că astfel de rezultate pot fi obținute doar dacă sunt efectuate la timp toate lucrările de primăvară, în primul rând aplicațiile cu cupru, pe bază de produse cuprice, aplicațiile cu bor, deci borul, care știți că sporește foarte mult legarea fructelor și respectiv mărește recolta la hectar, aplicații cu zinc, care are un rol vital, deși este un microelement găsit în cantități infime în plantă, dar care are un rol vital în tot ce este legat de fructificarea în aceste plantații. Un alt detaliu, dar care este foarte important în întreținerea livezelor de nuc, și Dumitru o să ne spună mai multe despre acest lucru, este introducerea, aportul de îngrășăminte minerale și organice. Dar dacă vorbim de livezi industriale, vorbim în primul rând de îngrășăminte minerale. La vârsta respectivă a plantației, atunci când introducem, sau atunci când deja avem o livadă intrată pe rod, trebuie să fim conștienți că cerințele pomilor pentru față de macroelementele azot, fosfor, caliu, cresc foarte mult. Avem plantații în țara noastră unde, atunci când s-a făcut analiza foliară, deja s-a constatat un deficit acut de caliu, lucru care automat induce o scădere a recoltei și practic o intrare pe sterilitatea pomilor. În livada respectivă s-au făcut toate, deci s-au introdus îngrășămintele minerale în cantitățile necesare și asta depășește 2 kg de fertilizant la fiecare pom. Dacă aș reveni la momentul plantării, înființării livezilor de nuc, un lucru foarte important este să plantați corect livada, în primul rând. Asta înseamnă distanțe optime de plantare, asta înseamnă un soi corect ales și
și, bineînțeles, producătorul de material seditor trebuie să fie autorizat, să fie și membru al Asociației Producătorilor de Culturi Nucifere. Noi am decis, cum spuneam, să efectuăm această înregistrare și am venit toți trei în această plantație, care este una dintre livezele de succes în țara noastră. În același timp, trebuie să spunem că sunt și livezi de nuc atât la noi cât și în alte țări vecine, în Ucraina, în România. Există și plantații unde succesul nu este de măremea acestui pe care îl vedem aici, sau sunt livezi care au mai puțină recoltă sau în genere fructifică foarte slab. Diferența o dă doar agrotehnica, evident soiul, dar în primul rând agrotehnica. Și vedeți pe exemplul acestei plantații că acolo unde producătorul, nucicultorul este conștient de ce trebuie să, care este rolul său în livada pe care o deține și care trebuie să fie aportul lui, deci atât avem și rezultatele. În plantația respectivă, eu cel puțin vin în al patrulea an și chiar și când am fost cu 4 ani în urmă și în toți acești ani, recolta a fost permanent în creștere și una foarte bună. Am fost și în livez unde anual producătorii nu au recoltă. Presupun că este o eroare de agrotehnică. Vrem să înțelegeți din această înregistrare că soiurile moldovenești, soiurile noastre autohtone sunt foarte reușite, cele mai multe dintre ele. Au apărut în ultimul timp îndoieli la acest capitol. Eu cred că din această înregistrare și altele care le-ați mai văzut, poate și alte plantații care le-ați vizitat, puteți să deduceți singur, să ajungeți la concluzia că lucrurile stau puțin altfel. Acolo unde se investește în plantație, unde întreținerea este la cel mai înalt nivel, permanent sunt rezultate și vom reveni cu astfel de filmări și în anii următori ca să vă convingeți de acest fapt. O să-l rog pe proprietarul livezii, Dumitru Conoval, și vicepreședinte în asociație, să ne spună puțin din experiența lui cu propria sa livadă. Добрый день, меня зовут Дмитрий Коноваль, я зам председателя ореховой ассоциации, это Олектор Сына, мой начальник, так скажем. А здесь мы... у себя? Это Николай Федорович Киптенко, я тоже должен представить как принимающая сторона, он один из основателей орехового бизнеса у нас в Молдове, ему тоже помогали, он не был единственным, они донесли весь этот бизнес до высокого уровня. То, что я вам сейчас представлю, у меня в саду. Это труд очень большой. Это многолетний бизнес. Это большой потенциал. Не без помощи Олега Терсына, Николая Федоровича, Михаила Коноваля. Этот список можно продолжать и так далее. Но это отцы в ореховом бизнесе у нас в Молдове. Я вам хочу представить свой сад. В моем саду есть все сорта молдавской селекции. Мы сейчас пройдем, я вам покажу правильную крону, я вам покажу урожай. Я вам расскажу, что мы делали, как мы делали, чем удобряли. И любой желающий из вас может меня посетить, нас посетить, меня, Олега, Николая Федоровича. Мы вам объясним в наших интересах, чтобы у вас был урожай. Мы вам можем предоставить правильные сорта, лицензированные сорта, не те сорта, которые продаются на базаре, которые покупаешь орех, а вырастает груша. Такое у нас, и, наверное, по всему миру это что-то нормальное. Ну, начну я с дерева, которое находится возле Олега. Сад был основан в 2007 году. Вы можете видеть большую крону дерева. Дерево довольно загруженное. Дерево имеет правильную крону. Посередине дерева вы можете заметить, что он открыт. Это чашевидная форма. Мы вам покажем и скелетную форму. Вот как должно быть дерево. Внутри оно должно быть открытым. Дышать свободно. В нем посередине не должен развиваться антракоз или бактериоз.
И плюс это ко всему, это очень помогает на опрыскивание. Дело в том, что он хорошо опрыскивается, на все листья попадает. Но когда дерево внутри многостоя, это уже не то. Это уже получается развитие антракоза, бактериоза и всяких паразитов и зараз. Дальше. Штамп. Вот он штамп, правильный штамп. Можно, конечно, и выше поднять. Вот урожай 2017 года. Вы можете заметить, что тут довольно хороший урожай. Даже если посмотреть, даже если подергаю веточку, вот можете глянуть. Удали немножечко. Посмотрите, под каким, какое, сколько она весит. Оно весит прилично. Давайте вот покажем и вот такое вот дерево. Смотрите. Это разве не урожайное дерево? Это дерево может конкурировать с любыми сортами, американскими, французскими. Посмотрите внимательно. Для всех тех, которые могут сказать или попробуют сказать, что молдавские сорта не урожайные. Мы приведем вам доводы, что они урожайные. Хорошо, чтобы не быть голословным, что нашли два дерева. Давайте пойдем дальше. Вот давайте вот рядом дерево, смотрите. Вот урожай рядом. Это не одно единственное дерево. Таких деревьев у нас куча. То есть нет такого, что одно дало дерево, другое не дало. Вот смотрите, давайте вот возьмем вот примерно вот это вот дерево. Это вот дерево у нас даст как минимум 20 килограмм, а то и 30. В прошлом году, в 2016 году, у нас на гектар получилось где-то между тонной 500 и тонной 800. Это на 2009 году. В этом году мы ожидаем от 2,5 тонн до 3 тонн с гектара. И в каждом году это растет, и это будет расти постоянно. Это все труд, многолетний труд. Это опрыскивание правильное, это минеральное удобрение вовремя, это правильная крона, это обрезка. Мы много садов повстречали в Молдове, да не только в Молдове, даже на Украине, и в той же Румынии. Бывали и в Казахстане, и Николай Федорович был даже в Казахстане, Олег по Румынии, я по Молдове. Ну, куда вызывают нас, туда мы ездим. Мы всегда встречаем большие бурены, неправильная крона, кусты, одним словом, они деревья. Мы всегда людей учим, что надо правильно обрезать, надо правильно сформировать. Когда мы спрашиваем, что ты сделал, он говорит, а что надо делать? Мы ему объясняем, приезжаем через 2-3 года, изменений никаких. Но урожай ждут и жалуются на то, что урожая нет. Поздней осенью, теперь я перейду к тому, что мы делаем, какая у нас технология. Поздней осенью, после того, как мы собираем урожай, мы вносим удобрения. Как правило, на деревья 9-10 лет мы вносим от 1,5 до 2 кг нитроамофоски. В этом году мы перейдем на амофоску, потому что нитроамофоска, как всем известно, оно быстрее растворимо. Нитроамофоска быстрее растворима, амофоска тяжелее растворяется. Поэтому мы осенью будем носить амофоску. Весной, к сожалению, у нас нету погоды, или грязи, или снега, или еще что-то там, и не получается одну внести. Или если когда вносишь, это уже слишком поздно, и незачем это. Поэтому мы вносим осенью, поздней осенью. Тоже поздней осенью мы проезжаем, так скажем, даже не знаю, как правильно назвать его, ножом, который углубляется на 70 сантиметров в землю. Он режет корни. Создается такая маленькая канавка. Эта вот канавка позволяет нам зимой собрать, вернее уже снег, и на весну собрать тающую воду от снега. Она заполняет эту канаву, тем самым попадая на корни орехов. Это очень большой плюс для всего этого. Но не будем забывать и об опрыскивании. Медный купорос, то есть бордовская жидкость, 1%, это нас защищает от бактериоза, антракоза. Очень важный элемент. Это 4, 5, а то и 6, а то и 8 опрыскиваний может быть. Все в зависимости от того, насколько год у нас дождливый. Дальше. Есть микроэлементы. Это могут быть и 8 раз за лето опрыскивание микроэлементами листовая подкормка. Без нее никак не обойтись. Многие говорят, что в Молдове почва очень богатая, чернозем и так далее. Но мы не будем забывать, что дерево растет 10 лет, и почва не успевает производить столько микроэлементов, сколько надо дереву. Он производит и листву, и ветки, и еще и орехи. Даже надо его накормить, а у нас же как?
посадил, они думают, что посадили, и нету урожая потом. У меня был такой казус, вам расскажу. Как-то раз мой отец, он старый питомниковод, позвонил нам один клиент. Говорит, у меня высохли деревья. Думаем, ну как так высохли деревья? Ну посадил, говорит, вот взяли, высохли. Мы поехали туда, смотрим, маленькое дерево, как он посадил, однолетку. Дерево дало побег и высохло. Мы его спрашиваем, говорю, а что ты сделал? А он там объясняет, вот то я сделал, это сделал. А мой отец ему говорит, ты, наверное, говорит, много поливал. А он знаете, что он ответил? Он ответил, говорит, да, Михай, боже упаси, я единственный раз за лето полил. Вот и результат того, что у нас народ не относится к ореховому дереву, как относится к яблокам или к груши, к сливе. Там у нас привыкли, что грецкий орех растет как на дороге. Да, он на дороге вырос, но ему понадобилось 40-50 лет. А вам нужен урожай сейчас. Не будем забывать о том, что многие говорят, что, опять же, мало орехов. Пока дерево развивается, не ждите большого урожая. Дерево сначала должно вырасти, а потом он начнет давать урожай. Сад должен быть чистый. Бурьян – самый главный враг. Из всех наших клиентов, вот у Олега или даже Николая Федоровича. Олег, давай я вот тебя спрошу. У тебя очень большая клиентская база. Сколько из твоих клиентов обратились к тебе, чтобы ты им дал адрес, где бы они могли сделать анализ почвы? Был хоть один или два за... Сколько лет ты прививаешь? Уже 10 лет где-то? Давно. Сколько у тебя было? Ну, я скажу так. Они первоначально это делают, потому что так требует правительство, если ты хочешь получать субсидии. Поэтому они делают анализ почвы. Но если ты меня спросишь, читают ли они вот этот проект, знают ли они, как интерпретировать, как понять вот те результаты анализа почвы и говорит ли им это о чем-то, какие удобрения внести, как внести вот эти удобрения в течение, не знаю, 10 лет, как учитывать урожай при расчете количества удобрений, которые надо внести. То есть одним но словом... Это не единственная вещь. Вот мы знаем, что в тех странах, где ореховодство очень развито, там принято это обязательство делать анализ, листевой анализ по составу основных компонентов, это НПК, азот, фосфор, калий, и чтобы понять, вот ты смотришь, что у тебя в почве, и ты смотришь, что у тебя по анализу листьев, и ты сразу понимаешь, в чем нуждается твое дерево. У нас, к сожалению, вот эти вещи делают, я тебе скажу, мне кажется, 4 или 5 ореховодов по всей Молдавии. Из всех тех тысяч, 18 тысяч гектаров, которые посажены по Молдавии, у нас 4 или 5, которые только делают анализ, правильно? Ну, все правильно. Ну, грубо говоря, так. Из которых, наверное, пятый – это я. Скорее всего. Ну, хорошо. Я тебя понял. Сейчас мы перейдем. Николай Федорович, а к вам обращаются вот с просьбой дать им адрес, где могут сделать, или прийти к вам с анализом, сказать, вот, Николай Федорович, вот у меня анализ, я не понимаю, что тут написано. Скажите мне, что делать? Есть такие люди у вас? Значит, орех в Молдавии – традиционная культура. Uh-huh. И традиционно она, значит, была экстенсивной. Она росла, как росла. И вот это очень хорошо у людей отпечатано. То есть стереотип, да. Что он сам растет? Он растет сам. И практически, скажем так, большинство моих партнеров, которые имеют площади ограниченные, скажем, 2, 3, 5 гектаров, у них нет специальной техники, у них зачастую нет опрыскивателя. Значит, и они, значит, дай бог, чтобы обработали почву. Остальные вопросы, их, как говорится, они просто им не по силам, не по карману. И должно быть понимание. Если мы ничего не даем, мы ничего не получим. Не произведем. Да. Поэтому, значит, орех производится из сырья. А сырье – это микроэлементы, это минеральное удобрение. Стереотип надо разрушать. Это неправильно. Дикий орех растет, все правильно. Но задать себе вопрос, сколько ему лет? А у вас промышленный сад. Вы должны зарабатывать, а не ждать и не производить листву или ветки. Не ведитесь, пожалуйста, на иностранные сорта. Изучите очень хорошо рынок. Изучите местность свою. Очень большая угроза того, что они замерзнут. Вот молдавские сорта. Мы вам показываем урожай. Потенциал есть. Должно быть желание. Желание и немножко финансов. Потому что вам придется содержать его в ближайшие 5, 6, 8, 9, 10 лет.
Если у вас есть опрыскивание, все это есть, у вас будет расти. Если вы мелкий, маленький фермер, там гектар-два, во всяком случае вы должны отнестись к нему серьезно. Не как некоторые посадили, приехали с Италии, посадили, уехали. Весной осенью возвращается, а высох сад. А что ты делал? Это что, надо что-то делать? Так не пойдет. Или серьезные отношения, или просто не сажайте вообще. Да, кстати, с нами тут еще присутствует и Константин Гажим. Он не очень хотел попадать в камеру, но мы должны его представить, потому что он с Николаем Федоровичем, они проделали большую работу. Они основали нашу ассоциацию в Молдове. Я хочу поблагодарить Константина Гажима. Он секретарь ассоциации. Он проделал самую большую работу, которую можно было сделать. И Константин Гажим, наверное, скажет нам тоже пару слов. Я думаю, он нам расскажет о впечатлении, которое увидел в саду, которое плодоносит. Он видел все сады у нас в Молдове. Видел маленькие, видел большие. И я передам ему слово. Пару слов вам тоже расскажет. Меня зовут Константин Гажим. Sunt secretar general la Uniunea Asociației Producătorilor de Culturi în Sfere din Republica Moldova, care și-am organizat în 2006, împreună cu domnul Jalunkovski, Tictencu și alți nucicultori, cu susținerea lor. Noi astăzi ne aflăm într-o livadă, în una din livezele care sunt formate de noi, fondate din, începând cu 2006, măcar că sunt livezi care s-au făcut mai înainte. La momentul actual, noi ne bucurăm de ceea ce am făcut când ne-am inițiat și am făcut prima adunare generală la 9 februarie 2006. Și am pus talpa asociației ca să aducem ramuri a nuciculturii la etapa care trebuiește, că e, merită să stea în fruntea agriculturii Moldovei, să fie ramură de bază, ceea ce a devenit ramură de bază. În ce privește livezele de soiuri autohtone, soiurile moldovenești, am cutreierat toată Moldova cu domnul președinte Oleg Tărsână, și la sud și la nord, și n-am găsit încă până când nicăieri ca să spunem că au prioritate soiurile străine. Au prioritate soiurile noastre de baștină. Ele sunt la toate condițiile climaterice sunt atractive. Dar am văzut roada a toate, depinde tot de om. Adică nu plantați azi și mâine ați vă vei sac cu dolari. Trebuie de îngrijit, ca copil mic, trebuie de îngrijit minimum 7 ani de zile ca să vă dea roada. Adică sare în vedere cu îngrășăminte, cu protecție, cu toate astea ea. Și atunci se vede, în cazul de față, nu aș spune că asta este o livadă excelentă, dar în orice caz e la nivelul de a spune bravo. Adică e livadă în care se merită munca care o depus-o până acum, o merită. Dar acei care lasă în burian, am văzut livezi de 10 de ani de zile care pomis la, cum zice Voronin, nici plintusa. Așa că totdeauna trebuie să avem grijă de livadă, să avem livezi, să facem, să îngrijim principalul. Și printre altele, pentru toți iubitorii de nucicultori, nu numai iubitori, dar care au livezi și doresc să fondeze livezi, data 24-25 noiembrie, asociația organizează conferințe a nucicultorilor din Republica Moldova, cu conferință științifico-practică. Așa că sunteți cu toți doritorii, sunteți invitați, luați parte, ca să aflați ce își trebuiește de făcut într-o livadă de nuci, de a avea rod și roadă calitativă. Dragi partneri, tema сегодняшнего посещение сада Коноваля, она созревала долгие годы.
существует черный пиар молдавских сортов. Молдавские сорта не плодоносят, молдавские сорта не урожайные, молдавские сорта дают низкое урожай низкого качества. Значит, это на счете у тех, которые пытаются впаривать в Молдавии, на Украине, в Румынии, где угодно, французские и американские сорта. Я неоднократно говорил, что считаю Лару и Чандлер, это, скажем, вершина, генетики в области ореховодства. Я в одном из интервью говорил, что если бы я жил в Калифорнии, я первым делом посадил бы Чандлер. Но мы живем в благословенной Молдове, где реально вот в 2012 году в Бессарабиаске было минус 28. И если мы поведемся на том, чтобы посадить какие-то феноменальные импортные сорта, мы будем иметь то, что имеем. На сайте моем за январь прошлого года можно посмотреть выступление Валерия Преда, который в Сороках посадил 40 гектаров Франкет, Лара, Фержан. И на седьмой год они вымерли полностью. Мы собрались здесь не критиковать наших сорта, французские или американские. Мы собрались здесь показать потенциал молдавских сортов. Потому что он действительно высок. Если это помножить на то, что это сорта местные, сорта, адаптированные к местным условиям, климатическим, к почвам, сорта, которые практически за все эти годы ни разу не вымерзли, значит, мы хотим просто-напросто наш долг профессионалов, открыть глаза вам. Мы должны, мы включились в борьбу за реабилитацию молдавских сортов, потому что они незаслуженно были, их потенциал был занижен, принижен. Ключ ко всему – это агротехника. Начинается с первого шага. Хороший подвойный материал, качественный сортовой привой, хороший саженец. И дальше должна быть нормальная агротехника. Глубоко заблуждаются те, что, скажем, посадил орех и как Буратино ждет, чтобы там на нем выросли золотые. Это глупый подход, это несерьезный подход. Если ты ничего не вкладываешь, 0 умноженное на 0 дает 0. Он не дает какой-то цифры. Значит, те сады, которые мы вам покажем, и вот конкретно этот сад, здесь есть определенный уровень агротехники. Почва здесь слабовата. Однако то, что надо было дать, ей дали. И результат вот здесь, вот я скажу вам совершенно определенно, это дерево, здесь потенциал где-то около 40 килограмм, не меньше. На этом дереве еще больше. Ну, считайте, 100 деревьев – это 4 тонны на 10-й год. Может, не все деревья так настолько плодоносны, но то, о чем сказал Дмитрий, что 25-30 килограмм с дерева, 3 тонны – это реально получить на 10-й год. Вот это факт. И это не обсуждается. Мы покажем вам сад Гечи Веки у Чобана Иона. Сад, который имеет площадь 20 гектаров. Сад, который посажен тоже в 2007 году. И сад, который в таком же самом состоянии. В прошлом году человек получил 2,5 тонны с гектара, в этом году планирует получить до 3,5 тонн с гектара. Но сад тоже в идеальном состоянии. Мы многие вопросы игнорируем. Наши бабы, деды, наши предки, значит, они никогда орех ничем не опрыскивали. Они ничем его не обрабатывали. Ну и они имели орех, но они имели орех столько, сколько это Бог давал. А мы хотим больше. Если мы хотим больше, мы должны подходить к ореху, как растению, которое очень много нам дает. Оно синтезирует наиболее энергоемкие компоненты – масло и белок. Для того, чтобы производить эти компоненты, нужно обильное и хорошо сбалансированное питание. Об этом хорошо говорили мои коллеги. И поэтому, во-первых, надо отслеживать динамику и микро- и макроэлементов. Мы должны вовремя дать дереву то, что ему надо. Если ребенку вовремя дать этот ложку каши и не дать ему вовремя ложку воды, вырастет этот ребенок или нет. Вот это все в этом мире создано по единому образу и подобию. То, что
хочет человек, то хочет и дерево. Просто оно не может сказать. Если мы ему не дали то, что надо, оно начинает мучиться, стрессовать, а потом дает, мы остаемся без урожая и начинаем искать там, где не потеряли. Но если мы возьмем и будем любой сорт, и Лару Чандлер, выращивать в сорняках, и не будем ее кормить, результат будет нулевой. Поэтому мы должны понять, если мы что-то хотим иметь, мы должны всерьез воспринимать эту культуру и внимательно прислушиваться к советам практиков. Пожалуйста, здесь можно прийти в любой момент. В конце фильма будут даны титрами телефоны, даны будут майлы этих людей, наши майлы. И можно прийти, можно. Я всегда, когда провожу семинар, веду людей в экспериментальный сад и показываю сад, который реально плодоносит и дает отличный урожай. Пожалуйста, мы сегодня в другом саду. Чудес в мире не бывает. Если вы хотите иметь хороший результат, вы должны относиться к саду по-взрослому. В добрый путь. Я надеюсь, что сегодняшнее наше видео поможет вам понять, что орех молдавский – это безальтернативно для Молдавии и для этой зоны, скажем, украинской зоны. Он не имеет альтернативы. Пока. В добрый час.